Жуткая перестрелка и провал операции, убийства украинских силовиков, большая потеря, громкое дело в Украине, спецназ ликвидирует киллера, подозреваемого в покушении. Колонна военной техники зашла в город, правительственный квартал в оцеплении, попытка госпереворота, F-16 подняты по тревоге, что происходит? Спецоперация КГБ в Беларуси, в Киеве, СБУ против Минска, Минск против ГУР, детали. Путин проводит срочную встречу на фоне эвакуации войск, связь Москва и Дамаск, о чем говорят? Обращение Киева к Кремлю, Зеленский ждет Путина, 2 вопроса для Москвы, что предложил обсудить? В ЕС озвучили сроки завершения войны, российская пощечина Тимошенко, Москва арестовала политика, подстава от немецких депутатов и рецепт долголетия. Ученые говорят, как прожить 150 лет. Об этом не только, досмотрите. Друзья, всем привет, это «Время Прядко», коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Я начинаю. Санкции против Маши и Медведя, а также стратегическая работа. В Украине вслед за Францией призвали ввести ограничения на соцсети для детей до 15 лет. Именно на такой шаг накануне пошел Париж. В Верховной Раде предлагают воспользоваться этим же опытом. Аргументы звучат такие. Подобные меры в европейских странах не вызывают дискуссий о наступлении на свободу слова, поскольку там осознают реальные угрозы со стороны России и Китая. Так считает нардеп Юрчишин. Он заявляет о культурной экспансии России, которую необходимо остановить, акцентируя внимание на том, что это Украина находится в состоянии войны с Россией, а не Европа. Юрчишин призывает действовать и в первую очередь ударить по мультсериалу «Маша и Медведь», который называет прокремлевским проектом. Как это исправить? Есть несколько решений. Ввести санкции против Маши и Медведя и других российских продуктов. Установить возрастные ограничения на пользование социальными сетями. Все перечисленное выше, плюс стратегическая работа в долгую. Стратегическая работа – это развитие критического мышления, умение отличать фейки и манипуляции от фактов и цифровое образование детей. Напомню, парламент Франции одобрил запрет соцсетей для детей младше 15 лет. Законопроект, предложенный депутатом Лорой Миллер, направлен на защиту психического здоровья несовершеннолетних. Трижды бывший кандидат в президенты под двойным ударом. Юлии Тимошенко досталось и от Москвы. Россия заочно арестовала известного украинского политика, экс-премьера. Все произошло в тот момент, пока в Украине Тимошенко также находится под подозрением в деле о подкупе народных депутатов с целью правильного голосования в Верховной Раде. В России повод для ареста другой. Там уверяют, что Тимошенко оклеветала российскую армию, а поэтому ей выбрана заочная мера пресечения – арест за распространение, далее цитата, ложной информации о действиях российских военных. На сайте Генпрокуратуры РФ говорится, что Тимошенко, находясь за пределами России, соврала о военных преступлениях российской армии в Буче. Теперь дело должен окончательно рассмотреть Басманный суд Москвы, а Тимошенко тем временем уже объявлена в международный розыск. По версии следствия, обвиняемая, находясь за пределами России, руководствуясь мотивами политической, идеологической ненависти и вражды в отношении российских военнослужащих, подготовила и разместила на своей странице в одной из социальных сетей публикацию, которая содержала заведомо ложную информацию о причастности военнослужащих вооруженных сил Российской Федерации к убийствам мирных жителей в городах Буча и Ирпень. В Европе озвучили вероятные сроки окончания войны. Боевые действия в Украине закончатся к 1 ноября 2027 года. Так считает премьер Словакии Фица. Эта дата прозвучала внезапно, когда он фактически объявлял энергетическую войну Брюсселю и вновь повторил: Словакия подаст иск против запрета на поставки газа из РФ. Действия Брюсселя он называет энергетическим самоубийством Европы. За это глупое идеологическое решение мы все дорого заплатим, заявил премьер. Фица предупредил, остановка транзита российского газа будет стоить Словакии до 500 миллионов евро в год, а сама Европа рискует столкнуться с дефицитом топлива. Фица делает ставку на то, что до 1 ноября 2027 года, когда уже будет и должен вступить в силу полный запрет на импорт российского газа, ЕС одумается. И также считают, что рано или поздно Запад удивит всех своими действиями и кинется в сторону России для ведения бизнеса. Я надеюсь, что до этого времени война закончится и все образумится, потому что отрыв от российских энергоресурсов таким способом – это самоубийство. И об этом говорю не только я, но и другие политики из Европейского Союза. Когда война закончится, все, ломая себе ноги, просто бросятся в сторону Российской Федерации, чтобы заниматься бизнесом, как обычно.
Украина отмечает качественное изменение состава российской делегации в Абу-Даби. Там не было Мединского и его исторических лекций. Об этом заявил министр иностранных дел Украины Сибига. Киев заявляет, что на этот раз были обстоятельные переговоры между военными РФ и Украины. При этом дополнительные дипломатические треки, включая прямые контакты с Лавровым, Киеву не нужны. Работают сформированные переговорные команды. В то же время Зеленский ждет встречи с Путиным и готов к ней. Новое обращение Киева к Кремлю. На столе будут два вопроса – территории и будущее ЗАЭС. Именно для их решения президент готов встретиться с Путиным и обсуждать это. В то же время препятствием в мирном процессе по-прежнему остается Россия. Россия же озвучивает свое требование, оно неизменно. Москва требует вывода войск. Вывод войск из Донбасса – это путь к миру для Украины. Эти слова Дмитриев оставил под постом журналиста Financial Times Кристофера Миллера, который писал о том, что США увязывают свои гарантии безопасности с уходом войск Киева из Донбасса. Сам Миллер отреагировал на такую реакцию Дмитриева и заявил, что это не ВСУ должны выходить из Донбасса, а российские войска. Дмитриев после этих слов обвинил журналистов в подстрекательстве к войне и распространении фейковых британских нарративов. В то же время Трамп уверяет, все идет по плану. Мы наблюдаем за некоторыми очень хорошими событиями, которые происходят по Украине и России. Повторю, очень хорошие события происходят по Украине и России. Срочные переговоры в Кремле. Путин во второй раз принимает нового главу Сирии. Все происходит на фоне недавних сообщений о срочной эвакуации российских войск с сирийской базы Камышлы. Ахмед Аш-Шараа уже 28 января зайдет в Кремль. Официально заявляется, Москва и Дамаск обсудят состояние и перспективы развития двусторонних связей в различных областях, а также текущую ситуацию в ближневосточном регионе. Российские СМИ при этом пишут, что среди тем судьба военных баз, из которых российских военных понемногу вытесняют. Напомню о том, что армия России теряет позиции в Сирии, накануне писали издания «Коммерсант» и «Ведомости». В Минобороны РФ об эвакуации войск не сообщали. Российские военные, вероятно, эвакуируются из аэродрома у города Эль-Камышлы провинции Хасака на населенном курдами северо-востоке Сирии. С 2019 года они использовали его для поддержки миротворческой миссии разведения курдских и протурецких формирований. Спецоперация КГБ Беларуси в Киеве. Служба безопасности Украины заявляет, что разоблачила в украинской столице агентку КГБ, пытавшуюся проникнуть в военную разведку Украины. В официальном сообщении говорится, что 35-летняя гражданка Беларуси работала на спецслужбы с 2015 года и под прикрытием журналистки выстраивала контакты с украинскими политиками, военными и иностранными дипломатами. После начала полномасштабной войны ее отправляли в ЕС для инструктажа, а затем поручили собирать данные о гражданах Беларуси и России, которые помогают Украине в войне против России, и даже налаживать контакты с представителями посольства Китая. СБУ уверяет, что, вернувшись в Киев, девушка попыталась устроиться в штабное подразделение ГУР и попала под контроль внутренней безопасности. СБУ и ГУР провели с ней длительную оперативную игру, документируя каждый шаг и одновременно дезинформируя белорусский КГБ, говорится в официальном заявлении. Теперь девушка задержана, украинские спецслужбы публикуют видеозаписи, прослушку, переговоры и пишут, что ей уже вручили подозрение в шпионаже. За это 15 лет тюрьмы с конфискацией имущества. Белорусские медиа при этом пишут, что речь идет об Инне Кардаш, которая работала на телеканалах, которые принадлежали куму Путина, украинскому политику Виктору Медведчуку. Колонна военной техники зашла в запретный город, сакральное сердце китайской государственности. В центре Пекина зафиксировано беспрецедентное усиление силовиков. Кадры расходятся по сети. Официальных заявлений о том, что происходит, нет. Однако ряд изданий пишет, все происходит на фоне недавней чистки в Минобороны, которую устроил Си Цзиньпин. Его действия также обоснованы. Попытка госпереворота сорвана. Заговорщики арестованы. Однако официальная версия – серьезное нарушение дисциплины и закона. Так о деле Джан Юся и Лю Джинли пишет Синьхуа. В то же время на страницах издания Defense Mirror говорится о деталях возможного мятежа. Согласно сообщениям, предполагаемыми организаторами заговора были Джан Юся, заместитель председателя Центрального военного совета Китая, и Лю Дженли, начальник Генерального штаба Народно-освободительной армии Китая. В публикациях утверждается, что Си покинул правительственную резиденцию до прибытия передовой группы заговорщиков, а его личная охрана позже открыла огонь, когда группа достигла места назначения.
Военные чистки в Китае вышли на опасный уровень. Генералы перешли дорогу Си Цзиньпину, пишет Wall Street Journal. Стремительный рост военных расходов Китая обернулся масштабными чистками в верхах армии. Издание объясняет, под удар попали генералы Джан Юся и Лю Дженли, фигуры, поднявшиеся на вершину военной иерархии уже при Си Цзиньпине. Аналитики отмечают, ключевое обвинение против них не только коррупция, а нелояльность и попытка бросить вызов личной власти Си. Именно это считается в Пекине самым тяжелым преступлением. Чистки происходят на фоне почти 60% роста военного бюджета за десятилетие и масштабных программ перевооружения. Эксперты предупреждают, резкий приток денег ускорил коррупцию и обострил борьбу за влияние внутри армии. Помимо публичных обвинений в подрыве власти Си и ущербе боеготовности армии, высокопоставленным военным было сообщено, что Джан якобы получал взятки за содействие назначению Ли Шанфу министром обороны и передавал Соединенным Штатам информацию о ядерной программе страны, ранее сообщала The Wall Street Journal. Чистка в армии Китая может приблизить силовой сценарий по Тайваню. Эксперты по КНР считают, что текущие события в средней и долгосрочной перспективе повышают вероятность применения силы против Тайваня. Си таким образом готовит армию к вторжению. Следует также учитывать, что в последние годы значительная часть офицеров китайской армии, в отношении которых проводились расследования или которые были отстранены, происходит из ракетных войск. Именно ракетные войска Китая возглавили бы любое военное наступление против Тайваня. Это говорит мне о том, что Си не уверен, что ни личный состав, ни возможности ракетных войск в целом в достаточной степени готовы к 2027 году, к которому они должны быть готовы, если им будет приказано успешно вторгнуться на Тайвань. В то же время Тайвань поднял истребители F-16 по тревоге. Там проводят масштабные учения. Это демонстрация боевой готовности на фоне напряженности в регионе. Открытие нового фронта, новая спецоперация России. Путин отдаст приказ напасть на страны НАТО уже в ближайшие 2 года. О вторжении в страны Альянса вновь пишет западная пресса. Отмечу, что это уже не первая статья о подготовке к войне, а точнее о неготовности к боевым действиям за последнюю неделю. На этот раз издание Times пишет следующее. Германия готовится к сценарию прямой войны России с НАТО уже через 2-3 года. Генерал Бундесвера Геральд Функе предупреждает, страна может оказаться в эпицентре боев с первых часов конфликта. Но ключевая проблема не танки и не солдаты. Решение о войне может застрять в парламенте. По закону Германия может ввести ряд военных мер только после голосования 2/3 депутатов за состояние напряженности или состояние обороны. В условиях гибридной войны, саботажа и кибератак это может оказаться слишком медленно, говорится в материале, и причина в депутатах. Эксперты предупреждают, Германия рискует слишком долго оставаться в мирном режиме, пока война уже идет. Сам Функе называет жесткое разделение между миром и войной устаревшим наследием 20 века. Дополнительную проблему создает немецкое законодательство. Многие меры можно активировать только после голосования 2/3 Бундестага за состояние напряженности или состояние обороны, что сложно в условиях гибридной войны и парламента, где более трети мест занимают радикальные левые и пророссийские правые. Жуткая перестрелка и провал спецоперации, военный удар по украинским силовикам, громкое дело в Украине, в Черкасской области 4 сотрудников полиции были убиты, еще один получил ранение во время операции по задержанию мужчины, который подозревался в покушениях на убийство депутата Горсовета. По данным источников, полицейские прибыли на задержание после того, как установили личность предполагаемого киллера. Однако правоохранители ждали в засаде. Когда они вышли из служебного авто, преступник открыл огонь из автомата. Бронежилеты и шлемы не спасли. Бывший военный знал, куда целиться. Нападавший был ликвидирован спецназом. По данным следствия, он скрывался в лесу и был экипирован бронежилетом и автоматическим оружием. Погибшие полицейские проходили службу в спецподразделении полиции. Один из них был полицейским офицером общины. Остальные принимали участие в отражении вооруженной агрессии и являлись участниками боевых действий. Все под колпаком. Россия внедряет систему тотальной интернет-слежки за настроениями своих граждан. Программа уже создана с помощью искусственного интеллекта. Ее разработчик — Национальный центр физики и математики в Сарове. Как пишет РБК, алгоритмы анализируют эмоциональный фон, тревожность, резкие отклонения и ключевых инфлюенсеров, формирующих общественное мнение россиян. Пилот системы уже тестирует в мэрии Сарова. Сначала ИИ внедрят в городах с предприятиями Росатома, затем масштабируют. К 2030
2030 году власти рассчитывают получить полноценную автоматизированную платформу для анализа общественных настроений на локальном и федеральном уровнях. Разработчики уверяют, система создана исключительно для благих намерений, чтобы чиновники, опираясь на запросы и настроения россиян, могли принимать более точные решения. Он позволяет выявлять тренды и аномалии в психоэмоциональном реагировании сетевых сообществ, оценивать психоэмоциональную напряженность, выявлять явных инфлюенсеров, влияющих своими сообщениями на настроение сообществ, рассказал Каляев. Человечество на пути к долголетию. Продолжительность жизни в 150 лет – это уже не фантазия. Генетик Стив Хорват, которого цитирует Нью-Йорк Пост, заявил, что человек в будущем сможет жить до 150 лет благодаря прорывам в науке о старении. По его словам, ученые уже научились точно измерять биологический возраст организма. Эти измерения делаются по анализу ДНК и показывают, как быстро человек стареет. Хорват объясняет, теперь можно проверять, работают ли лекарства и методы омоложения на самом деле, а не на словах. Именно это, по его мнению, открывает путь к реальному продлению жизни. Ученый уверен, что такие технологии со временем позволят не просто лечить болезни, а замедлять и частично разворачивать старение. Он подчеркивает, речь идет не о бессмертии. Жизнь в 1000 лет остается научной фантастикой, но 150 лет, по его словам, достижимая цель, если развитие медицины продолжится. При этом Хорват добавляет, все возможно лишь в случае, если человечество избежит войн, пандемий и глобальных катастроф. Но если говорить математически, я считаю, что в какой-то момент произойдут радикальные увеличения продолжительности жизни, сказал он, добавив, что устойчивые биомедицинские инновации на протяжении десятилетий могут существенно изменить человеческое долголетие, хотя и не до фантастических пределов. Друзья, что бы вы делали, если бы жили 150 лет? Есть ли планы, работали, отдыхали? Дало бы государство отдыхать или пенсионный возраст был бы задран до 100? Пишите свои ответы в комментариях. Спасибо вам большое за просмотр и за поддержку. Хорошего дня, новостей и настроения. До встречи завтра.